Саньонг Кейрон. 2.3 мотор, пробег 69 тысяч. Имеются шумы, отдает вот здесь термостат, стук. Сначала думали помпу поменяли, не помогло. Натяжитель тоже крутили, здесь отдает как будто ГРМ. Казалось, проблема банальная. Этот натяжитель расслабляешь, стук появляется, натягиваешь, стук попадает. Проблема вот в этом демпфере, болтается внизу. Там резинка, вот ее надо сейчас будет заменить. Сюда мотнул, за ленточку попробую. У меня звук пропал.